Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хотел бы вам небольшой обзор сделать о том, как работает в итоге отопление, в состав которого входит камин с теплообменником. Вот я сейчас камин топлю, это одна закладка дров березовых. Вот. Причем у меня сейчас отключен электрокотел и водяной насос. Вот. Котел с электрический зеленый, он последовательно с теплообменником камина. Вот. И там последовательно еще есть насос, который циркулирует воду. Я вот эту всю систему отключил, и в данный момент у меня камин давит горячую воду без естественным путем через водяной столб горячую воду продавливает сам по системе. Вот. Буквально после топки одной закладки березовых дров, вот я дрова стандартные, где-то сантиметров 45 ложу в него. Но пополам я ничего не пилю, как раньше. Буквально вот после первой закладки дров у меня установилось тепло в доме. Сейчас покажу вам. Ну вот, 23 градуса. Вот. Это во всем доме тепло. Это вот самый холодный участок прихожей, я контролирую температуру. Ну вот. То есть у меня камин, он меньше давит систему, больше он отдает конвекционным способом. То есть он как бы в атмосферу горячий воздух отдает сразу. А потом уже идет добор энергии тепловой в саму систему отопления, в сами трубы. Он продавливает, то есть через водяной столб, который я вам показывал. Вот, все мои самоделки, вот он. То есть как бы он сам давит через этот водяной столб. Но быстрее всего в доме тепло становится просто от его корпуса, от конвекции. Вот с помощью вот этих отверстий выходит все горячий воздух и отапливается помещение. И через проемы дверные в комнатах устанавливается температура. Теперь посмотрим, какая температура воды в системе за закладку за одну закладку дров. Вот 34 градуса. Ну, буквально я не топил, час не прошел, вот как закладка дров сгорела. Но дрова у меня сухие. Вот, как бы сказать, вот такие дела. Сейчас кошку запущу. Так, тут вот у нас житель пришел пушистый. Ну вот такие дела. Вот тут у меня на полу защита. Это вот все постамент. Я тут отодрал пока что. Полы в будущем продолжу шлифовать. Вот тут ремонт ведется. Но, в общем, дорогие друзья, еще один момент тоже по эксплуатации. Не нужно в камин ложить всякие плохие дрова. Например, сосна не идет и так далее. Разные труха не идет, которые выдает копоть. От этой копоти нержавейка, она перекаливается, становится красной, и это получается как доменная печь. Сюда нужно, в этот камин нужно только всувать дубовые дрова, березовые и осину. Больше ничего. А также, дорогие друзья, вот совет: покупать сразу дымоходы, окрашенные коричневой либо черной термостойкой краской, чтобы как бы смысл от этого блеска никакого, потому что это все равно в зависимости от температуры поблекнет. Так вот. Также я здесь вот кипячу дежурный чайник у меня. Это когда топится автоматически чайник горячий. Вот. Ну, картошку пеку. Так вот, мясо. В общем, в принципе, этой покупкой я доволен. Мои отзывы 4++. Вот, спасибо за внимание. Вот еще хотелось бы вам сказать, ребята, какие у меня были недочеты. Вот все сварные швы у меня получилось проварить с 3 проходов. Вот. Конечно, я не профессиональный сварщик, а вот последний шов у меня вот этот был, я его с 7-го раза не мог проварить так, чтобы он не мог.
не замокал. Вот, я как бы как индикатор повесил ведро, у меня за 2 недели по пол ведра набиралось. Вот, не стал я ничего переваривать, вышел я из ситуации по совету опытных специалистов, моих коллег. В общем, залил в систему вот в расширительный бак самодельный, залил в систему жидкое стекло, и проблема исчезла. Вот у меня тут как бы воды никакой нету, это ведро просто так висит, то есть я могу снять. Вот. Я его могу убрать, в принципе. Вот такие у меня дела. Ну а здесь я вам показывал, идет вот внизу как бы черненький, это водяной насос. Вот это зеленый электрокотел. Дальше идет на теплообменник камина. Вот, идет на теплообменник камина вот эта вся система. Вот такие дела. Ну что ж, я буду продолжать ремонт. Окончание ремонта я сделаю обзор по окончании ремонта. Вот здесь только как бы, я бы даже сказал, процентов на 50 работы выполнено. Все, система отопления закончена. Теперь осталось облагородить стены, это, огнезащиту и прочее навесить и доделать ремонт, облицовку стен. Вот такие дела. Спасибо за внимание.